продовжує готувати своїх громадян до того, що російська армія повністю знищить суджу у Курській області. Суджа – газорозпределительний узіл в Києві. Умні люди правильно прочитали, що треба захватити цей узіл Зачем? Зачем? за тим, щоб російська армія його унічтожила. Потому что освободить этот так узел, это, это, это очень умная Нет, вещь. Правильно. Прекращение поставки, сказать, ну я же просто разговаривал с ними, ну. Разго, поставки я... газа в Европу будут прекращены из-за действий России, а не Украины. І це, Кстати, ударить дуже сильно по Венгрії ну, і по словах, ну, але й без цих слів вже зрозуміло, що по іншому Білоуса, Герасіма, Шейгу не воюють. А це ось родичі загиблого під суджую срочника, які намагаються почути відповідь у військових, які привезли тіло їх сина. Але ті просто відмахуються і взагалі просять людей замовкнути. Після ви хочете, щоб вам срочника підправляли на службу. Мальчики шли. Девушка, вы понимаете, вы мне такие вопросы задаете, на которые я не отвечаю. Давайте как-то эмоции свои спрячем подальше. Ну Ну не знаю, как куда. Это можно я, вы, вы, это мне это, вы зачем мне это рассказываете? Это, это, это от меня зависит. Я вам больше никому сказать. Вас я, кого я вам не скажу зависит. потом отдельно приведу, я вам скажу, кому туда надо сказать. Туда. Я вам отдельно потом скажу об этом. Я говорю, це такий такі випадки. Наші діти нічого не дозволить. Самі раділі, освіталі гробу. Мальчика срочника ви то. А що їм відповісти? Адже Путін пообіцяв, що срочників на фронт не відправлятимуть. Але учора диктатор говорив одне, а сьогодні вже інше. Незабаром, мабуть, взагалі заявить. Я їх туди не посилав». И від кількості бредов, яка зашкалює уже просто в российских ток-шоу. Просто сами уже пропагандисты в шоке. Идет с нашей стороны постоянное вранье о слабости украинской армии. Вы не отвечаете они на мой на протяжении не только месяцев, но и нескольких лет возгласы и заявления о том, что вот придет новое правительство в той или иной стране, они прекратят помощь Украине, или э, украинские солдаты просто закончатся и... Мы победим таким образом, это мы все слышали много раз, и мы видим э, реальную ситуацию на фронте. Она не настолько оптимистичная. Вот даже в этом сюжете у нас было сегодня, что они в агонии. Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают. И недавно, кстати, еще Z-блогер 13 порадовал московскому генералу Апти Алаудинову не распоряжаться российскими срочниками и запропонував начать с Чечни сегодня вот Аптиаронович Алаудинов заявил, что срочники должны воевать, как он считает, что вот в Ахмате много там молодых ребят и так далее. Я рад очень сильно за Ахмат. Вот лично я, например, рад очень сильно за Ахмат. Рад за ребят, которые поехали через Гудермес. И ну, это ребята, тысячи молодых людей со всей страны, разной национальности, вероисповедания, а, разного возраста. Это разные люди, которые по зову своего сердца сами пришли а, в Ахмат и воюют. То есть никаких вообще вопросов нет. Но в вопросе, где вы хотите взять чужих детей и погнать на фронт, Давайте начнем с Чечни. А, давайте начнем эту программу с Чечни. Давайте срочников с Чечни, с республик. А если нет, тогда давайте про это не говорить. А то чужими дітьми легко розпоряджатися, а своїх ви чутовбой сильно не пускай. І спочатку росіяни мовчали та сміялися, коли Росія почала бомбардувати Україну. А коли почало прилітати в відповідку, то вони почали плакати, але все рівно кажуть, що вони підтримують вторгнення. А ось ця жінка розповідає, як російські війська почали їх нещадно бомбардувати, аби зупинити українських військових. Мы не поняли, что пора выезжать. Нас просто начали бомбить. Дома мы были дети, я зять. Зять дочка, да? Внук. Внуки. Сколько у вас внуков? Трое. Потом зять а? приехал, говорит, давайте собирайтесь быстро, едем Махово, ниже Махово. Ниже Махово мы приехали. Нам уже там глава города сказал, быстро собираемся и да, белую. Ага. Ну вот приехали нас разместили, сабы. а пока дети как испугались насколько или День... как вы их успокаивали? Да не знаю, мы же там всегда били, как бы, поэтому дети как бы не знаю, может сейчас отходят, а тогда ну Но все нормально. Больше вы переживали, потому что понимали? Ну да, мы вообще-то хотели остаться до последнего. Мы выехали шестого, наверное, шестого, да, шестого. Уже градом полностью били. А мы живем там, где больница, именно там, в том, в том районе, где и били. Пятого числа вот с пятого числа вот с часу ночи и до шести утра спать вообще не давали. Вот эти непрерывные прилеты, вот это дома трясутся, как вы там. Ну было очень страшно, страшно ночью то пережить и думаешь, что проснешься или нет. У нас семь человек. А кто это? Дедушка, бабушка, я, муж и двое детей, и еще плюс веков Она была у нас, ага. как бы ночевала. И собрались, поехали на двух машинах. Мы с мужем на одной машине с детьми, а свекор, свекровь и бабушка с дедушкой на другой машине. Еще свекра-мама была с нами, вот, а мы все тут в общежитии, как бы недалеко друг от друга. І ось ті росіяни, які втратили свої домівки, можуть не перейматися. адже їх государство тепер виплатить від 10 до 15 тисяч дерев'яних. Тарас ставим наразово плачу падістичка пенсасу. А то вопрос вопросишон за панітапом. Взагалі ця зима та наступний рік для росіян вже точно буде на межі голоду, адже через засуху та морози, просто в більшості регіонів повністю знищений врожай. Это ячмень, яровой. Да никакого урожая, вы сами видите. Он, во-первых, он даже по росту не вырос. Хотя вносилось удобрение и при посеве, и во по -по время подкормка шва... Цены на удобрение, как в этом году? Дороговато. Страна, которая сама производит газ и все прочее, и цены на удобрение на ту же аммиачную селитру очень высокие. Самая простейшая селитра, а более-менее сложная, там цены, конечно, вообще не подступятся. Я вот смотрю, в магазинах огурцы даже в цене почти не падали. Вот сейчас опять уже по 120-130 по 130 рублей за килограмм. Как вы считаете, цены дальше будут расти или остановятся? Ну, конечно, будут расти, так как уже сейчас сезон заканчивается. У нас сезон начался засуха, из-за этого они поднялись. Сейчас из-за того, что у нас не будет огурцов, они еще поднимутся. Мы посадили, а ну, ничего нет вообще. Ни картошки. Картошка с одной, одну, и она вся прелая. Вся она засохла там прям. Так цена уже поднялась на хлеб. Цена уже на хлеб поднялась. Сейчас она у нас вот оттала в 43 рубля булка хлеба. Ты ее ешь раньше, если там могла позволить крошки, кусочки оставались это самое курочкам. А сейчас, если кусочек остался, мы уже курочкам не, не можем дать, потому что булка хлеба 43 рубля. Когда такое было, что картошка в настоящее время 60 рублей килограмм. Бензин дорогой и, и солярка дорогая. Только одна надежда, что нас услышит государство что-то будет какая-то дотация, какая-то помощь? запчасти очень повысились, качество, конечно, понизилось, а цены повысились. А такие средние и малые фермера, как мы, нам очень тяжело. Оно даже больше, вот, я говорю, сейчас выживаешь за счет своего подсобного еще хозяйства, личного, уже оттуда берешь деньги на вложение фермерство, чтобы ну, не заглохнуть совсем. Надо. Купить комбайн новый? Ну, лично для меня, конечно, это, это не то, что трудно, это просто непосильная проблема. Люди вот и земли у них побольше, и вот по 500 гектар, это довольно-таки неплохо. Брали комбайн Близинг. И еле-еле они с этим всем рассчитались над. И то, что качество нашей техники не соответствует нашим ценам на нее. И в этом году он у них на уборке подводил не один раз. Раньше у вас здесь совхоз был, колхоз? Колхоз был. Ну, 12 тысяч СТФ, я знаю. По 3, по 4 тысячи в соседнем хуторе было крупно рогатого. А частники у нас вот, в хуторе по 70, по 100 голов было крупного рогатого. Вот лично я держала. Три коровы было, и это эти телята были. Когда... Это давно было? Ну, это было, сейчас скажу, лет 10 назад. Ну, а сейчас три, три дома держит. Их пять коров на весь хутор. Ну, потому что нет сбыта. Чтобы молоко продать, надо сидеть на рынке. Раньше у нас э, забирало государство. Приезжала э, машина, мы сдавали в государство, и нам из-за этой зерна давали и деньги давали. Хочешь, не хочешь, корову держишь, молоко на базар отвезешь, еще толком не берут. Жарко, потому что мы так и крутимся потихоньку, если бы не хозяйство свое. А у нас было сколько? 180 голов было, сейчас осталось там коров 5 из-за всего хутора. Попродавались, ну невыгодно просто. Кто ж страну-то молоком поить будет? Ну кто, сейчас они порошки разводят, штампуют в бутылки, их пить невозможно, еще детей поят. А бабушка поедет с молоком, на базаре стоит, продать не может. Зайдешь его тоже молоко неохота отдавать, то что сами видите, и сено покупаешь, и водишь выводишь, чтобы что-то окупилось хотя бы. Вот так вот. Много очень коров было. Все поздавали на мясо, я сама работала на ферме. Подогнали рефрижератор и погрузили, и все. И разогнали без колхоз. А где же новые фермы, где новые стада ничего коров? нету, ничего нету. Все развалили, все, раз, все развалили. Строится, ничего не строится. Но... Ничего не построили. Ни здесь, ни у хуторы, ни там. Так куда же мы катимся-то, бабушка? На кому? Не знаю, в чем мы катимся. Должно хорошо жить, а ничего хорошего нет. Друзі, обов'язково напишите ваш коментар, для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.